Вы слушаете «Радио Крым Реалии». Совместный проект «Радио Свобода» и Первого канала Украинского радио. В эфире «Радио Крым Реалии». Дневное шоу с Александром Янковским. Приветствую всех, это дневное шоу в эфире радио Крым Реалии. С вами Александр Янковский. Напоминаю, что слушать нас можно ежедневно в эфире радио Крым Реалии в 12:10 на частоте 105,9 FM, а также на частоте 549 кГц на средних волнах. Крымчане могут бесплатно звонить к нам в прямой эфир по телефону 8 800 10 06 926. Звонки по этому номеру телефона бесплатны. Жители других регионов Украины, мы ждем ваши звонки по телефону 044 490 2905. Ну и сегодня я представляю гостя нашей студии. Это Рифат Чубаров, глава Меджлиса крымско-татарского народа, народный депутат Украины. Здравствуйте, Рифат Абдурахманович. Здравствуйте. Рифат Абдурахманович, а вот вам вообще привычно, когда вас называют по отчеству, или более приемлемо другое обращение, например, Рифат Ага? Мне более приемлемо Рифат Ага, как вам удобнее? Хорошо. Да? Нет, просто знаете, в разных культурах по-разному. Ну, у нас не принято по отчеству, это уже такой, знаете, советизм или русизм. Ага. Хорошо, Рифат, тогда начинаем. Гостя нашей студии я представил, но вот скупые строки в Википедии. Значит, родился в городе Самарканде, Узбекская ССР, 22 сентября 1957 года, куда из Крыма была выслана его семья во время депортации крымских татар. А в 1968 году родители Рифата Чубарова возвращаются обратно в Крым. После школы в период 1974 по 1975 год проходил обучение в Симферопольском профессионально-техническом училище номер 1, а после окончания ПТУ Рифат Чубаров работает в Тирасполе каменщиком военной части 73613. Ну вот смотрю на вас, да, и вот каменщика все-таки не представляю. Почему вы пошли учиться в ПТУ? Все объясняется очень просто. Действительно, мои родители прорвались в Крым в 1968 году. У нас было 4 малолетних мальчика у них. Тогда где-то порядка 200-300 семей крымским татарам позволили и снова закрыли дорогу в Крым. Просто для того, чтобы сказать, что в Крыму живут все, в том числе и крымские татары. Я вырос в Крыму, закончил школу в селе Ильинка Красноперекопского района и поехал учиться в Москву. Сразу же в МГУ сдал документы на втором экзамене. Это был русский язык устный, я получил заслуженную двойку. Вы считаете, что заслуженно? Но потому что я не смог ответить. Я очень хорошо учился, как мне представлялось, но все-таки тот уровень, который требовался в МГУ тогда, да, и поэтому после этого я не хотел терять год. И мы с моим товарищем Витей Захаров, сейчас он генерал милиции, живет здесь в Киеве, мой односельчанин, мы с детства вместе выросли, дружили. Мы решили вместе поступить на курсы, подготовительные курсы тогда Симферопольского, мне кажется, он тогда еще не назывался университет, а может быть назывался, это был 1974 год, для того, чтобы на следующий год опять поступить на исторический факультет. Но в Симферополе посмотрели, это дело такое, решили поступить в училище, поскольку общежитие и условия хорошие. И мы поступили в училище на Буденного в Симферополе. И через год я вышел оттуда с аттестатом каменщика-монтажника 3-го разряда. Почему Тирасполь, тоже очень просто объясняется. Мне было 17 лет, и меня не прописывали в общежитии в Симферополе. Почему не прописано? Потому что я крымский татарин. Именно поэтому? Да, но я где-то сказал о том, что я хочу прописаться и потом пойти в армию, после армии советские условия, и ты можешь вернуться туда, откуда тебя призвали. И тогда уже точно пропишут. Да, и тогда деваться им некуда, и я буду жить в Симферополе, учиться в Симферопольском университете, я уже от Москвы как-то немножко охладел, Витю Захарова прописали, меня нет, и тогда был такой первый секретарь ЦК ВЛКСМ, по-моему, Тяжельников его фамилия. И мы написали ему письмо про несправедливую политику Советского Союза, как они разделяют людей по национальному признаку. В один прекрасный день меня и Витю Захарова пригласили в известное здание на улице Франко. Тогда там находилось КГБ, потом СБУ, теперь ФСБ.
но нам врезали словесно, что мы порочим советскую власть, что советская власть никого не отделяет, она любит всех таких молодых ребят, как мы. То есть практически клеветали, можно так сказать, да? Но у меня забрали паспорт и на второй день выдали с пропиской. Я месяца полтора... Симферопольская. Я месяца полтора очень радовался этой пропиской, а потом меня и Витю Захарова выписали, выкинули Тирасполь. Да, но история, конечно, фантастическая. То есть формально они как бы выполнили решение, то есть советское государство не могло быть, потому к вам так относиться. С детьми воевать, с детьми. И нас, здесь дело еще такое, что это училище, которое было на Буденном, оно называлось городское профессионально-техническое училище номер 1. Оно опекалось Одесским военным округом, и все те рабочие специальности, которые готовило это училище, разбирались военно-строительными частями Одесского военного округа. И нас отправили рабочими в военно-строительную часть, номер, который вы прочитали, и через несколько месяцев нас туда же и призвали, поэтому я 2 года служил. То есть вы там же Да, находились все эти годы в Тирасполе. Вот такая. Скажите, вот даже я помню, я учился в 80-е годы, я в том смысле, что даже я помню, что была такая, я не скажу, что на уроках нам рассказывали про злодейство крымских татар, я имею в виду вот с точки зрения советской пропаганды, как этим сейчас, допустим, занимаются российские пропагандисты. Но общее такое было, типа вот в этих домах жили крымские татары, так, говорили. Там, а почему их выселили? Потому что они были такое общее, знаете, как бы не говорилось об этом там на партсобраниях или на комсомольских, потому что они были против советской власти. А вот, вы, крымский татарин, да, вы жили, и несколько семей жили. Вы ощущали на себе, как вот люди другие к вам относились тогда в Крыму? Те первые семьи, которых тогда советская власть пересилила, можно сказать, разрешила, и организованный такой набор был, он так и назывался, оргнабор, их раскидали по 4-5 семей на территорию каждого сельского совета. И вот действительно в нашем селе, я вырос в Новопавловке, Красноперекопского района, там было всего 4 семьи. Вы знаете, конечно, власть работала не так, может быть, как сегодня, открыто, с такой, но пропаганда все время велась. Мы приехали летом 68-го года, 69-й год, я 5 класс, я учусь в 5 классе, мы с моим товарищем Володей Солобаем, Владимир Солобай, они с Урала приехали, кстати, но он, видимо, этнический украинец, потому что фамилия очень колоритная, мы тогда как-то, может быть, особо и не спрашивали, но они-то знали, что мы все крымские татары, и мы идем в школу, и вдруг посредине дамбы, там река Чатырлых, он останавливается, очень серьезно на меня смотрит, говорит, а почему вы нас будете резать? То есть это вообще никак не было мотивировано? Это не было никак мотивировано, видимо, он долго в себе это нес, и где-то по полдороги в школу, мы там, как всегда, мы вместе, я заходил к нему, потому что по дороге было, я спросил, Володя, а почему ты так сказал? И кое-как я с него вытянул, что к ним приходила соседка, она была учительница. И она сказала, чтобы детей не выпускали 18 мая, потому что крымстатары будут собираться и резать детей. Но я говорю совершенно серьезно, то, что тогда происходило. Я пришел сколько тогда было лет вам и вашему товарищу? Мы были в 5 классе. Лет 12, да, где-то? Да, в 11 мы переехали, да, 69-й год, это перед 69-й год май, это 1 май был. Я рассказал это отцу, когда пришел со школы, в общем, случилось следующее. Мой отец и главы других 3 семей, они тогда же были парткомы, хотя это был совхоз, но было партийное бюро, и всеми такими мероприятиями, скажем так, да, если это не производственный характер занимался или профсоюз, или партбюро. Но партийный, я не знаю, комитет тогда, наверное, был все-таки в этом совхозе. И отца направили туда, потому что они обратились с уведомлением о том, что вечером 18 мая на берегу, как мы называли, Севаша, это Чатырлык, да, что крымские татары соберутся с детьми, сделают молебен и будут вспоминать жертвы, да. И пока кто-то с кем-то согласовывал, в общем, кто-то решил перестраховаться и сказал, 18-го детей не выпускайте, будут какие-то эксцессы. То есть фантазии какие-то, да? Пошли такие. Но мы все-таки, естественно, отец и другие мужчины подняли здесь большой шум, потом извинялись, но такое подобное совершалось практически в каждом населенном пункте. Это была какая-то кампания. Напоминаю нашим радиослушателям и зрителям, которые нас сейчас смотрят на странице Крым Реалии в Facebook, что в нашей студии Рифат Чубаров, глава Меджлиса крымско-татарского народа, народный депутат Украины. И мы продолжаем нашу программу. Есть у меня еще несколько вопросов непосредственно про историю.
Да, вот если мы вернемся все-таки к истории на конца 80-х, начала 90-х годов, был такой шанс, то, что Советский Союз все-таки сам по себе, без напора крымских татар, вернет крымских татар в Крым или нет? Нет, я хочу сказать, что в конце 80-х годов в связи с максимальным ослаблением Советского Союза и процессами, которые вели к его распаду, у многих народов открылись шансы. Но не все, скажем так, стали прилагать усилия для того, чтобы этим шансом воспользоваться. Но на каких-то территориях национальные или национально-освободительные движения были очень такими потужными, сильными, ну, скажем, балтийские страны или Украина, немножко чуть-чуть с отставанием от балтийских стран, но Украине и Народный рух Украины, вообще демократические движения. Те народы, которые оставались еще в местах депортации, их всего было 3. Крымские татары, турки-месхетинцы и немцы Поволжья. Крымские татары, в силу того, что они десятилетиями до этого все время были в борьбе, и они были в состоянии такой постоянной мобилизации, они очень тонко и быстро это прочувствовали. 1987 год, массовые митинги на Красной площади, создается государственная комиссия во главе с Громыко. Через год эта комиссия выносит вердикт, что нет в Крыму земли, невозможно возвращаться, невозможно восстанавливать автономию, и, казалось бы, крымские татары должны были бы остыть, но они прямо разворачиваются, берут дорогу и де-факто начинают возвращаться в Крым. То есть это, опять-таки, да, это один из элементов мифологии. Говорят о том, что Горбачев вернул крымских татар в Крым. Горбачев крымских татар в Крым не возвращал. Горбачев пытался максимально спасти, укрепить, может быть, переформатировать Советский Союз. Ему это не удалось, и, наверное, это было уже невозможно. А в силу того, что Советский Союз утратил многие свои функции, в том числе и такие запретительные, репрессивные, то, конечно, крымс-татары просто нутром это почувствовали. Они не могли этого почувствовать, потому что, вы знаете, вы жили в Крыму, были много до этого периода, когда крымс-татары уже пробивали эту дорогу, но их и снова выкидывали. Это 70-е, 80-е годы. А здесь шлюзы упали, да. Но, конечно, они тоже сами не по себе упали, потому что для того, чтобы эти шлюзы упали, нужны были эти процессы в Риге, в Вильнюсе, в Таллине, в Киеве, в Харькове, во Львове, плюс крымско-татарское движение других народов за свою свободу. В результате все это вот привело к такому. То есть такое одновременное стечение обстоятельства и движение сильно организационно оформленное, да, которое могло воспользоваться этим стечением обстоятельств. Потому что, вряд ли даже при наличии серьезного национального движения, как в Украине или в странах Балтии и у крымских татар, но допустим, при такой тоталитарной машине, какая была у Сталина, вряд ли можно было бы вернуться, наверное, крымским татарам здесь, домой. Конечно, роль Крымско-татарского национального движения, она исключительна, но здесь я бы еще сказал то, что в принципе же установка на возвращение была у каждого индивидуума крымских татар. И даже те, которые в свое время просто боялись приходить в национальное движение, они, независимо от этого, они преследовали ту же самую цель – возвратиться в Крым. И когда этот поток, благодаря национальному движению, начался, в него начали вливаться очень многие, в том числе аполитичные крымские татары, потому что цель была одна – возвращение. Кстати, если мы говорим про возвращение, а много еще людей осталось, крымских татар осталось еще в Узбекистане? Но по всем нашим таким подсчетам мы говорим от 80 до 130 тысяч крымских татар, которые остались в Узбекистане, в основном в Узбекистане, подавляющей части в Узбекистане, потому что в Казахстане и в Киргизии речь может идти только о нескольких сотнях в той или иной республике. А они остались там, тогда они остались там в 90-е годы, потому что, вот видели, может быть, там было с экономической точки зрения лучше, а вот в Крыму было хуже, или по какой-то другой причине? Нет, таких... Наверное, какая-то часть людей была, которые, в общем-то, выбирали, в том числе из каких-то, возможно, таких вот оценочных данных, но подавляющее большинство, они просто не могли задействовать собственные ресурсы, усилия, у них их не было для того, чтобы реализовать желание возвратиться. То есть, все равно эти люди, в подавляющем своем большинстве, которые остались в местах депортации, они одержимы желанием возвратиться, но многие иные обстоятельства им этого не позволили сделать. Вот в
нынешних условиях сейчас, как вы советуете, если у вас есть общение с теми людьми, которые живут в Узбекистане, жить им там сейчас, или возвращаться сейчас в Крым, или ехать в Украину? Вот есть какое-то консолидированное мнение? Но здесь очевидно, что при той политике, которую проводит в Крыму российский оккупационный режим, прямое возвращение крымстатар практически невозможно. В России действует миграционное законодательство, которое не позволяет оттуда вычленять людей, которые относятся к депортированным, и, скажем так, применять к ним отдельные правовые механизмы их обустройства, адаптации, правовой интеграции. Там в Крыму сегодня минимум 4-5 тысяч крымских татар, которые не успели изменить свое правовое состояние по фактическому возвращению к Крыму. Имеется в виду гражданство, в условиях украинского суверенитета, они сейчас находятся в очень тяжелом положении, и по отношению к ним российский законодатель, страна, которая оккупировала Крым, они еще не изменили эти нормы. Поэтому мы людям говорим, тем, которые по каким-то причинам уже не в состоянии просто жить дальше в Узбекистане, мы говорим о том, что они могут рассматривать территорию, прилегающую к Крыму, как когда-то в 70-х годах другие крымстатары, как территорию такую транзитную, с которой они потом возвратятся в Крым. Понятно. Напоминаю нашим радиослушателям, что в эфире радио Крым Реалии на 105,9 FM дневное шоу в нашей студии глава Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, народный депутат Украины. И теперь к актуальным событиям, которые мы будем обсуждать в этой студии. 3 года и 6 месяцев лишения свободы условно с испытательным сроком на 3 года запросила сторона обвинения для одного из лидеров крымско-татарского национального движения Ильми Умерова. Кроме того, на очередном заседании в подконтрольном Кремлю Симферопольском райсуде прокуратура потребовала запретить Умерову заниматься публичной и преподавательской деятельностью на 3 года. К процессу над Ильми Умеровым. На ваш взгляд, какой будет приговор суда? Я понимаю, что тут быть, знаете, предсказателем тяжело, но тем не менее. Мы не вынашиваем никаких иллюзий, потому что предыдущие решения и по Ахтему Чийгозу, и позиция прокурора по процессу над Николаем Семеной показала то, что судьи выполняют то, что уже им предписано. Предписано, собственно, той властью оккупационной в Крыму. Я думаю, что если и будут какие-то различия, то они будут очень минимальные, но сам подход, иезуитский, запрет заниматься публичной деятельностью, практически любой твой шаг, который будет предпринят там, где-то беседы, там, на свадьбах, на каких-то иных мероприятиях массовых, могут оцениваться как публичная деятельность. Задача оккупационных судов максимально оградить людей, которые имеют собственное мнение и имеют авторитет в обществе. Николай Семена, один из признанных мэтров украинской журналистики, Ильми Умеров, заместитель председателя Меджлиса, Ахтем Чийгоз, которому утвердили приговор первой инстанции 8 лет, один из наиболее таких динамичных заместителей председателя Меджлиса. Задача оккупационной власти этих людей изолировать, а других этим напугать. Сегодня, не знаю, сегодня или нет, но, в общем, посольство Украины в Турции обратилось с призывом гражданам этой страны не посещать международные конференции, которые российские оккупанты запланировали в Крыму на ноябрь. Об этом дипломатическое учреждение сообщает в Твиттере. Проинформировали турецкую сторону так называемых международных конференций в Крыму, которые оккупационная администрация РК планирует в ноябре этого года, пишет посольство. Дипломаты говорят, что обратились к Турции с просьбой не допустить участия граждан в этих мероприятиях. О каких конференциях идет речь, если знаете? Я знаю. Но здесь вообще надо сказать, что перед марионеточной властью Крыма поставлены задачи. Вообще надо отдать должное, что российская оккупационная система, она работает, успевает работать по всем направлениям. Они не умеют организовывать быт людей, строить хорошие дороги, не умеют открывать рабочие места. Они ничего не делают в отношении того, что обещали части людям в Крыму, подкупив их, но зато они тратят большие деньги для того, чтобы создавать видимость для внешнего мира и оболванивать собственное население. И вот одна из таких задач, я, в общем-то, знаю, о чем говорю, потому что люди, которые приезжали из Крыма, они мне рассказывали,
силами, в том числе и коллаборантов крымских татар, они пытаются втянуть Крым, будь каких представителей из других стран, иногда это могут быть представители общественных организаций или небольших каких-то коммерческих фирм, и задача состоит в том, чтобы подписывать с ними там какие-то коммюнике, договора, декларации, которые, естественно, потом не будут реализовываться, но вокруг которых можно устроить какой-то информационный повод. Вот буквально где-то неделю назад заместитель керченского городского головы подписывает договор о намерениях с какой-то группой иранских предпринимателей. Здесь мои помощники провели такое изучение. Что это за предприниматели оказались? Да, совершенно, в общем-то, знаете, такое маленькое предприятие. То же самое они пытаются делать с турецкими предпринимателями, какими-то общественными организациями. И, вы, наверное, сами тоже отслеживаете в ходе своей журналистской деятельности. В том году было несколько таких очень пышных таких презентаций, что вот приехали делегация официально Турции, там какой-то личный представитель Эрдогана. На поверку оказывалось все просто жульничеством, блефом. Обе стороны зарабатывают. Эти отмывают деньги, которые им дают на такие мероприятия. Российская сторона, та сторона, которая в этом участвует, она тоже имеет какие-то дивиденды. В Сочи, я просто не знаю, какой это месяц, но в таком обозримом близком времени будет, насколько я понимаю, международный фестиваль молодежи, международный молодежный фестиваль. И сегодня вот этот оргкомитет, здесь надо работать нашему МЗС, оргкомитет российский по проведению на своей собственной территории такого международного фестиваля, они пытаются организовать очень много культурных иных программ на территории аннексированного ими Крыма. И вот это заявление, мы говорили с нашими дипломатами, с турецкими, это заявление предостережения туркам, чтобы они не въезжали в Крым по этим программам. Понятно. Также на этой неделе появилось интервью экс-канцлера Германии Герхарда Шредера, и он достаточно скандальное интервью. Экс-канцлер убежден, что ни один российский президент в будущем не выведет Крым из состава России. Об этом он заявил в интервью журналу «Штерн», выдержки из которого опубликованы на сайте издания. Герхард Шредер предостерег перед возможным риском отчуждения между Россией и Германией. За нашу общую историю многие россияне разочарованы немецким отношением, особенно из-за политики санкций, сказал он. По его словам, Крым был частью России с 18 века. Я предрекаю, что ни один президент России вновь не выведет Крым из состава страны. И он добавил, что в отношениях с Россией и Германии не следует руководствоваться интересами США, поскольку Соединенные Штаты не заинтересованы в сильной России. Вот такие слова. Здесь, если очень коротко и без всяких дипломатических таких каких-то выкрутасов, Шредеру затмили глаза, ум, сердце, большие русские деньги. Он полностью куплен с корнями «Газпромом», он занимает там ведущие посты, и он везде является таким вестником русского мира и непосредственным представителем Путина. То есть вы не думаете, что он высказывает мнение какой-то немецкой знаете, мы в последнее стороны? время активизировали некоторые свои контакты, и в том числе в связи с высказываниями не только Шредера, других некоторых неоднозначных немецких политиков. Вы знаете, в конце этого месяца там предстоят выборы, и это очень будет важно для дальнейшего развития Германии, но мы видим, что политическая сила, представляемая госпожой Меркель, она уверенно идет вперед, но все равно она будет создавать коалицию. И вот в числе прямых таких претендентов на создание коалиции это лидер свободных демократов, господин Кристиан Линдлер, который тоже, в общем-то, витиевато, но сказал о том, что давайте Крым это будет долгосрочной перспективой, а сейчас порешаем вопросы Восточной Украины, и в зависимости от этого давайте снизим санкции, чтобы Путин смог сесть с нами за стол переговоров. И что-то подобное говорил господин Эрдлер, уполномоченный правительства Германии. Мы с ним встречались неоднократно в течение последних 2 лет. Такие настроения в Германии есть, но они не играют погоды, то есть они имеют определенное влияние на немецкую политику, но сегодня все-таки коллективная воля Европейского Союза в том, что без разрешения вот этого кризиса, но без восстановления территориальной целостности Украины,
конфликт будет дальше разгораться. Рифат ага, тем не менее, смотрите, уже 3,5 года прошло с момента начала оккупации России украинского полуострова Крым. И тем не менее, до сих пор Украине не удалось усадить Россию за стол переговоров. Даже, по крайней мере, просто признать факт оккупации. Почему, на ваш взгляд, ни на одних вот больших переговорах не присутствует, не обсуждается Крым? Или я, может быть, чего-то не знаю, но обсуждается где-то? Не, Крым пытается быть обсужденным, но давайте так вот, если очень, может быть, опять же, такие упрощенные подходы, но они, как правило, абсолютно верные. Для Путина уход России из Крыма – это смерть. Это и политическая, а возможно, и физическая смерть. Путин сознательно, несознательно он себя втянул в эту авантюру, из которой для него лично выхода нет. Это первое. Второе заключается в том, что Объединенный Запад, если мы говорим о ведущих этих государствах Европейского Союза, прекрасно осознает, в общем-то, дальнейшие шаги России, Путина, последствия, которые могут создаться в силу замораживания этой ситуации, но у Объединенного Запада не хватает политической воли, чтобы предпринять такие санкции, такое давление на Россию, чтобы Россия возвратилась в рамки международного права. Санкции есть, они достаточно суровые, они остановили Россию, но они недостаточны, чтобы Путин повернул вспять. Путин сам этого добровольно не будет делать, потому что это ему конец. Угу. Хорошо, тем не менее, на ваш взгляд, что есть ли у Украины шанс, по крайней мере, для того, чтобы, ну, не знаю, в Минскую повестку был внесен вопрос Крыма или нет? Или этот момент уже, ну, не знаю, утерян, и сейчас, вот, по крайней мере, в Минских соглашениях их невозможно рассматривать Крым? Я говорил об этом вот этими днями и пытался немножко об этом сказать в ходе Ялтинской европейской встречи на той панели, где мы выступали. Мы как раз говорили о перспективах возвращения Донбасса и Крыма. И господин Курт Волкер, представитель Госдепартамента США по Восточной Украине, и, ну, вообще по украинским всем этим нашим направлениям, Расмунсен, экс-генеральный секретарь НАТО, наш президент Кучма и я, и мы пытались на эту тему рассуждать. Здесь все сводится к тому, что практически все осознают, я об этом кричу открыто, что Минские соглашения свою роль выполнили, и дальнейшее ожидание от Минских соглашений – это все самообман и иллюзия. В принципе, я могу, не ссылаясь на имена, сказать ту точку зрения, которая вот среди наших западных партнеров становится все более такой главенствующей. Да, мы все это понимаем и осознаем, мы это знаем, но мы не можем первыми заявить о том, что Минские соглашения должны быть свернуты полностью, потому что нет ничего на замен. Об этом первым должен сказать Путин. Пусть он сорвется, а мы потом уже предпримем нечто. Я вот очень такой схематичном, может быть, таком виде вот сказал, как одно из возможных направлений. Понятно. У нас есть, наверное, 2 минуты у нас осталось в эфире еще. Судьба крымско-татарской автономии. Где она решается сейчас? Я буквально сейчас пришел к вам на передачу с очередного заседания рабочей подгруппы. У нас есть конституционная комиссия, у нас есть рабочая группа и есть подгруппа, поскольку вы понимаете, что таким большим коллективом такое обсуждение, формулирование статьи – это достаточно трудно. Есть основные статьи, которые касаются раздела Конституции Украины, Автономной Республики Крым, 134 по 139 статьи. Их всего 5 основных. Вот мы сегодня находимся на обсуждении 137 статьи. Мы ее сегодня, я думаю, что сформулировали уже. Осталось 138 и 139. После этого мы проведем голосование в рамках рабочей группы и вынесем на Конституционную комиссию. Я все делаю, и мои товарищи делают для того, чтобы к концу сентября нам уже видеть окончательный текст. Дискуссии идут очень сложные, но, что меня радует, не вокруг того, вот, крымско-татарская, не крымско-татарская. Я хочу, чтобы все наши
слушатели знали одно. Чем тщательнее мы пытаемся выписать права крымско-татарского народа как коренного народа Крыма, тем тщательно мы выписываем права украинцев и людей других национальностей, которые живут в Крыму. Потому что это такой взаимопроникающийся и взаимообъемлющий такой, знаете, контингент в Крыму получается, что нельзя говорить об одних, не говоря о других. Вот то, что мы сейчас делаем. Спасибо. Рифат Чубаров, глава Меджлиса крымско-татарского народа, народный депутат Украины, был гостем дневного шоу на радио Крым Реалии. Напоминаю вам, что нас слушать можно ежедневно с понедельника по пятницу в 7:35 утром и в 12:10 на средних волнах, а также круглосуточно на частоте 549 кГц. С вами был Александр Янковский. Услышимся.